Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Присто наш ефір на хвилях радіо НВ триває. Також він триває і на youtube сторінці Радіо НВ. Там злавши можна підписатися. Долучитися до спільноти розумної аудиторії, поставити свої вподобайки до наших відео і писати коментарі. Мене нагадує звати Василь Пихньо, і розпочинаємо нову ефірну годину. Найближчу годину я продовжую свою роботу в межах нашого радіоефіру І радо запрошую до долучитися до нього. Давида Шарпа, ізраїльського військового оглядача, з яким ми проговоримо певні геополітично-безпекові, Я би їх так назвав моменти, котрі зокрема виникають зараз напередодні Мюнхенської конференції з безпеки. Напевно, провідної такої м, події заходу з питань безпеки, які існує у світі, і дуже багато в нього уваги. Є там звіти, є заяви. Про це з Давидом будемо говорити. Вітання вам, добрий день, Давиде, Василь. Добрий день. Я з вами. Так, дякую, що ви долучилися. Отож, ну, бо я розпочну власне з тих заяв або радше звітів, які вже зараз публічно фіксуються і публікуються бенською безпекою конференцією. Отже, один з тих перших висновків, які зі звіту лунає, що Росія може відновити сили для регіональної війни в районі Балтійського моря протягом двох років після припинення вогню в Україні, а за шість місяців після цього буде готова буде готова розпочати локальну війну проти одного зі своїх сусідів. Щойно в випуску новин від колеги, ми чули, що такими ж самими є висновки і естонської розвідки. От Давиде, два роки на вашу думку, два роки щодо оцінок готовності Росії на відкриття. Фронту назвімо так проти східного флангу альянсу НАТО, це песимістично, це оптимістично, це взагалі нереалістично. Як би ви оцінили саме ці дані, які нам наводить Мюнхенська безпекова конференція? Жизнь показывает, что реалистичность неких оценок она в меньшей степени зависит от намерений противника. Намерения противника, естественно, нужно пытаться разгадать, нужно пытаться ставить себя на его место и думать за него в рамках его логики. Но намерения намерениями и здесь можно говорить вообще о полной нереалистичности. Однако это все же не самое главное, когда на кону стоит судьба страны, условно той страны, на которую хотят напасть. Исходить нужно не из намерения, а сугубо из возможностей. Намерения, иди знать, какие кому в голову взбредут, из возможностей России. И, собственно, здесь они исходят именно из этого, как я вижу. Намерения оставлены на потом, а возможности России в случае прекращения войны в Украине э, подразумеваются таковыми, что Россия должна существенно отлиматься со всех точек зрения экономической, организационной, военной, чего-то накопить, извлечь те или иные уроки, провести существенную реорганизацию вооруженных сил, потому что сказать, что все идет так на войне, буквально с технической точки зрения, как России бы хотелось российскому команду не ничего подобного и с новыми силами после вот этой вот двухлетнего периода переподготовки быть готовым к каким-то боевым действиям э, и дальше раз готовыми физически, то все упирается уже в принятие решения. Принятие решения, естественно, может и не быть и скорее всего не будет, но те страны, которые понимают, что речь идет о угрозе экзистенциальной, они не могут рассчитывать на то, что будет или не будет, им нужно знать, готова Россия или нет. Тут, правда, есть одно интересное «но». Если Россия прекратила войну в Украине, что это, собственно, означает? Что Россия одержала полнейшую победу над Украиной? Но ну, нет, ничего подобного, такого не произошло. А если Россия не одержала полную победу над Украиной, то с чего бы Россия в первую очередь нападать на все НАТО? А ты, если ты нападаешь на Эстонию тоже. Ты, в общем-то, нападаешь на НАТО, когда Украина для России по-прежнему приоритет. То есть, если у России не захватила Николаевская, Одесская и так далее областей, то, чего они хотели сделать в 2022 году, и это абсолютно очевидно, то оставив эту идею, зачем-то нападут на НАТО с целью захвата города Нарвы и создать себе целую кучу проблем, такие, которые не снились в случае войны с Украиной. Но опять-таки, этот, этот вопрос и многие другие вопросы, зачем что-то куда-то и на кого-то России нападать, это все очень важно, но это второстепенно. С точки зрения европейских стран понятно одно. Россия с легкостью применяет военную силу, она делала это, начала в Крыму, но можно пойти еще дальше, можно вспомнить и Грузию, Чечня это все-таки слишком далекий. Это была Сирия абсолютно ненужное со всех точек зрения России направление, где они, кстати, потерпели прямое военное поражение в итоге. Это, естественно, Украина полномасштабное нападение, а до этого Донбасс. В общем, я к тому веду, что с тем, кто принимает решение в одиночку, с тем, кто легко применяет военную силу и легко идет на потери сотни тысяч человек, с тем нужно быть, что называется, на стороже. І, собственно, об этом те или иные разведки, и эти высказывания призваны мобилизовать общество и политиков на более серьезную подготовку. Тобто я правильно вас розумію вашу думку, Давиде, про те, що власне зараз, все ж таки, в нинішньому статусі Росія не готова до будь-яких. Там провокації або агресивних наступальних дій проти блоку альянсу НАТО е з огляду на те, що е і говорять на мінській безпеки в конференції, е і загалом сенсі відновлення е власне російської потужної військової машини спроможності їхньої вони зараз не готові відкривати допоки не завершена е війна е в Україні. На мой, взгляд, на мой взгляд, нужно разделять провокации и э, боевые действия. Про, боевые, боевые действия, которые строго ограничены. И страна, ну, допустим, это могут быть буквально в смысле провокация, гибридная война или даже какие-то мини-столкновения, в тот момент, когда ты уверен, услов, ты это условная Россия, что дальше это не зайдет, а сами такие действия играют нам на руку, э, то почему бы нет? Эти действия не требуют э, привлечения значительных ресурсов. Действиям, которые требуют привлечения значительных ресурсов, Россия не готова абсолютно. Она не готова даже для того, чтобы бы захватить в течение полутора лет райцентр в Украине, мобилизуя все свои самые возможности, которые... Ну, даже, я думаю, в кошмарном сне еще несколько лет назад российское командование не предположило бы, что это может быть мобилизовано. Соответственно, усилия все направлены в Украину на НАТО, естественно, на данный момент сил нет и все оголено. При том, что НАТО, если мы предполагаем, что противнику будет противостоять не одна Эстония а с Латвией или Литвой, а в самом деле блок и и подразумевается хотя бы европейский ну это вообще такая актуальная пытание че блог готовый это блока. верно но не забываем не забываем все же о том что многие европейские страны обладают серьезным военным потенциалом авиация европейских стран по совокупности намного сильнее России это вообще другая лига, что называется, а воевать против авиации, которая господствует в твоем небе или над частью твоего неба, это немного иной калинкор, и не только это. Еще один важный момент. Когда мы говорим о желании напасть на те или иные страны НАТО, естественно, мы рассуждаем о том, а придет ли Америка на помощь, а пойдут ли страны НАТО, придут ли на помощь Эстонии, например, другие страны НАТО. А каков процент? Так вот, когда Россия рассуждает, а если Россия собирается нападать на кого-то, они тоже, естественно, должны рассуждать. А придут ли все на помощь? И тогда напасть это будет полным безумием. Вот прям за гранью безумия. Значит, если не придут на помощь, это уже другое дело. Но вопрос, ты в этом уверен? Потому что действовать из принципа «давайте-ка я нападу на Эстонию, Латвию, процентов 40 что придут, процентов 60 что не придут, попробуем». А если сработают те 40, что немало, когда придут, ради этого они поставят на кон свою судьбу, что называется, я не преувеличиваю, свою судьбу. Война с НАТО, это мало того, что война с более сильным противником, в любом случае с блоком НАТО, это еще и риски ядерной войны, в котором, в котором шансы на победу, сказать, что они нулевые, это ничего не сказать. То есть я к тому, что Россия очень сильно обожглась при нападении на Украину масштабно в 2022 году, они сделали ставку на одно, получилось совсем другое. Повторить нечто подобное, исходя из принципа «авось получится, авось не придут», но ну, это предельно неразумно. Если не придут, нужно знать это на 100%, в противном случае это хуже авантюризм. Ну, до речі, з про те, що не завершивши війну в Украине, навряд чи варто очікувати агресії Російської Федерації проти Альянсу НАТО, Виступив і глава Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішнгер, який заявив, що поки Україна воює, небезпека для Європи невелика. Це він заявив інтерв'ю і Шпігель. Власне, в цьому контексті, звісно, зараз, напевно, і варто сприймати логіку Європейського Союзу, європейців, які. До речі, з дня на день мають уже голосувати остаточно пакет підтримки України фінансової на цей рік в обсязі до 90 мільярдів євро, які нам забезпечать і макрофінансову стійкість, і підтримку загалом нашої нашої держави в контексті боротьби проти Російської Федерації. При цьому у звіті Мінської безпекової конференції, яка нагадаю, має відбуватися е, скоро знає дні з 13 по 15 лютого, е, Йдеться також і те, що на чолі з Дональдом Трампом є основним фактором руйнування післявоєнного світового порядку. Післявоєнного світового порядку мається на увазі після другої світової війни. І от мовляв, зараз Дональд Трамп руйнує цей світовий порядок. Е, про це також говорить і Емінюль Макрон, президент Франції. Більш детально про його тези ми будемо говорити в наступній півгодинці цієї години. Більш експертом, скажімо так, по Франції, але Давиде, от до вас ця теза відсутність американської ядерної парасольки непередбачувані дії Трампа щодо Гренландії, і, зрештою, не тільки щодо Гренландії, незрозумілість деяких трактувань навіть у переговорному процесі, тому що я це сприймаю як певну незрозумілість цих трактувань, якщо наш український президент стверджує, що Сполучені Штати поставили дедлайн щодо завершення війни до літа. А натомість з'являється коментар е, посла США у НАТО е, пана Вітакера, який каже, е, що мовляв навряд чи якісь е, дедлайни ставили США, і цього не може бути. Хоч Вітакер і не є учасником переговорного процесу. Е, словом, я веду до того, що от США такі крок назад, два е, крок вперед, два назад, е, крок ліво, три кроки вправо. От постійно така. Стратегічна невизначеність, чи то як її назвати, чи справді її можна назвати такою ось стратегічну невизначеність Кабінету Дональда Трампа своєрідною загрозою для постійного порядку після Другої світової війни? Я хотел бы просто для начала отметить, что после Второй мировой войны произошли очень серьезные, успели произойти очень серьезные события и потрясения, которые меняли мир и, в частности, естественно, распад Советского Союза, Варшавского договора и произошло много других моментов, которые, ну, в самом деле, были знаменательными и э, Вехами уже после Второй мировой войны и относительно недавно, если так можно выразиться. Тот пример, который вы привели с высказыванием Уитакера. На мой взгляд, он как раз характерен, речь идет, характерен не для э, вот этого вот проблемы зигзагов администрации Трампа или, скажем так, неустойчивости принятия решения. Здесь скорее речь идет о неком дипломатическом языке, когда э, должностное лицо не хочет говорить прямым текстом, что американцы ставят дедлайны неким участникам, то есть, по сути, как бы давят на них впрямую вмешиваются, может быть, даже в чем-то в их внутренние дела. Нет, он это показывает, как будто бы, как будто бы речь идет об американских предложениях и дискуссионном, крайне дискуссионном вопросе. На самом деле на куларном уровне вполне это может выглядеть как жесткий подход и как дедлайн. Израиль с этим очень и очень хорошо знаком на протяжении десятилетий когда то или иное американское давление, естественно, осуществляется на кулуарном уровне, а в открытую, на дипломатическом уровне никто не говорит, за редким исключением, к такому-то дню сделайте то-то, иначе будет это. То есть, но, тем не менее, давление вполне может быть существенным, и просто это заворачивает в такую красивую оборот, об, обертку. Э, да, администрация действует, администрация. мы говорим с точки зрения Евросоюза. Безусловно, Евросоюза и стран НАТО в Европе. Действия администрации Трампа не могут не вызывать тревогу у них. Это очевидно абсолютно. Это те или иные претензии, это вещи, которые сложно просчитать, причем вещи знаковые. И, безусловно, для Европы это явный, ну, скажем так, толчок для того, чтобы развивать собственные возможности для стран Европы, по крайней мере, тех, которые заботятся о своей безопасности. Развивать возможности в сфере безопасности, естественно, это подразумевает наращивание вооруженных сил и наращивание военного производства. И возможно усиление все того же ядерного зонтика. В целом же действия, которые не просчитываются, действия администрации Трампа теми или иными ее, ее партнерами, вызывают тревогу. Я могу даже вам привести пример из наших мест. Вот, пожалуйста, Израиль, близкий партнер Соединенных Штатов. Израиль многому обязан президенту Трампу. И тем не менее на переговорах по Ирану, все время по Ирану или по другим вопросам, Израиль сталкивается с теми или иными неожиданностями, со самыми разными трактовками интересов и из собственных американских интересов, чужих интересов, с изменением позиций под давлением тех или иных сторон, либо по просьбе тех или иных сторон. И, например, узнав о чем-то происходящем на переговорах с Ираном или не происходящем, премьер-министр Нетаньягу вынужден был лететь срочно в Соединенные Штаты на две недели раньше, чем запланировано, с тем, чтобы, по всей видимости, либо что-то согласовать, либо о чем-то предупредить, либо о чем-то попросить. Но как вы понимаете, на две недели раньше летят в Вашингтон, не потому что, как правило, не потому, что чувствуют, что все спокойно и все прекрасно, чувствуют, что что-то нужно сделать очень срочно. Слушайте, а вот навіть поричается израильский досвід, как тиску на близкого э, партнера с Боку Сполучены Америки. Звісно, це питання таке відчуттів, але як вам здається, хто зараз перебуває в більш виграшній позиції цього ультимативного тиску з боку Сполучених Штатів Росія чи Україна у переговорах? Адже Україна, начебто, ну, готова публічно, як заявляється, виконувати ледь не будь-які забаганки. Йдемо, працюємо, шукаємо компроміс улесливо говорить наш глава з Міністерства закордонних справ про те, що тільки Дональд Трамп спроможний вирішити це. Питання війни в Україні, і зрештою так воно десь і є. Напевно, тільки в його руках можливість послаблення Росії, хоч воно, звісно, і не так салінійно. Немає такого, що там санкції одразу послаблюють Росію, чи чи ще щось. Це накопичувальний ефект. Певний має бути. Так от я веду до того, що Україна нібито демонструє рух, так на зустріч. Росія натомість устами до речі, глави їхнього міністерства закордонних справ Лаврова от в свіжому інтерв'ю заявив, що фактично Лавров виключив вірогідність того, що війна найближчим часом зупиниться. Не варто захоплюватися переговорами та тиском Трампа на Європу та Україну, заявив Сергій Лавров. І при цьому також лунають заяви Скота Бесента, міністра фінансів Сполучених Штатів, який. Нагадує про ймовірність накладення санкцій на російські підприємства, на танкера їхні, їхнього танкерного флоту і тому подібні речі, то я розумію, що я зараз так підводжу вас до якогось певного висновку, що ми, українці, нібито в кращій позиції, бо ми партнерствуємо зі Сполученими Штатами. Але як вам от з позиції стороннього спостерігача, здається, хто у більш вигідному на цьому. становище щодо тиску Сполучених Штатів перебуває. К сожалению, и такова жизнь, что для... уязвимым к давлению уязвимым к давлению является тот, кто больше зависит на постоянной основе. Скажем так, зависимость, она бывает разного уровня, но, предположим, есть существенная зависимость. Так вот, именно тот и больше уязвим к давлению. И как правило, это партнеры Соединенных Штатов. Если мы говорим о Соединенных Штатах, а не абстрактно, то да, это партнеры и союзники Соединенных Штатов. Соответственно, Украина, которая в большей степени зависит от Соединенных Штатов Россия не зависит. Россия угрожаема со стороны Соединенных Штатов, но она не зависит. Украина зависит и вынуждена в большей степени считаться Соединенными Штатами. Иногда в очень-очень значительной. Это, кстати, можно параллель провести с Израилем тоже. Даже тогда, когда это в какой-то мере, а иногда не в какой-то мере, противоречит интересам и пожеланиям Украины. И это при том, что американцы помощь Украине вот безвозмездную э, в значительной степени, в значительной степени сократили. Россия могла бы, я бы, скажем так, могла бы не то, чтобы зависеть от Соединенных Штатов, могла бы быть гораздо более уязвимой, подвержена американскому давлению, если бы американцы выбрали эту стратегию очень жесткого давления на Россию. Но с самого начала большой войны американцы не выбрали стратегию максимального давления. Это было при Байдене, при Трампе есть отскоки, что называется, и наоборот какие-то шаги, которые как раз по приводят к повышению давления и санкционного режима. Но в общем и целом последовательного, удушающего давления на Россию нет. И насколько можно судить, сегодня российская дипломатия направлена на то, чтобы не обижать Трампа, демонстрировать ему, по крайней мере, на словах добрую волю, и тем самым э, удерживать Америку от усиления давления и даже наоборот приводить к усилению давления на Украину э, и снижению помощи Украине тем или иным способом. Это, как я понимаю, для них оптимальная стратегия. А уязвимы, как всегда, те, кто зависим, союзники и партнеры. И, естественно, это приводит к той самой аксиоме э, банальной минимизировать зависимость от союзников и партнеров, чтобы помощь была бонусом. К сожалению, это долгая работа и далеко не всегда эту зависимость можно снизить. Я тоді фінальне запитання поставлю до з приводу певних за безпекових речей. Зараз політіко пише про те, що посилаючись на 10 чиновників та дипломатів європейського союзу, що євросоюз наразі розробляє план, за який може надати Україні часткове членство в блоці вже наступного року. Це поширюється по змі як такий собі елемент мирної угоди і своєрідних гарантій безпеки. Чи справді членство в європейському союзі може бути для України? Ну, гарантию безопасности, скажем вот так вот напрямую эдварту да, напрямую нет гарантии безопасности это не может быть однако это может быть это моральный стимул серьезный моральный экономический моральный экономический но стимул это декларация важная для для в общем и целом в том числе и на международном уровне для россии но важно понимать членство в ЕС, в отличие от членства в нато не останавливают российские танки мы с вами даже всерьез в начале нашей беседы обсуждали нападение России на НАТО возможное. То есть даже НАТО не является стопроцентной гарантией членства в НАТО, но если мы говорим о гарантиях. Это ближе всего к идеальной гарантии безопасности членства в НАТО. Членство в ЕС далеко, совсем далеко с точки зрения военной именно от этого. Поэтому я бы рассматривал членство в ЕС только как важнейший экономический и политический аспект, что очень важно само по себе. Но, как я уже сказал, это не останавливает танки. Безперечно, це не зупиняє танк однак, те, що би дуже хотілося, щоб кошти, які були від ЄС, вони спрямовувалися справді на допомогу Україні, тому що цими вихідними також пролунала і заява українського президента про те, що ми зараз активніше працюємо в питанні експорту зброї до Європейського союзу. І 10 таких експортних центрів має бути відкрито по всій Європі і в країнах Балтії, і в Нордичних країнах. І перший дрон спільного українського німецького виробництва має президент прийняти з лінії виробництва вже в середині лютого. До речі, можливо, це станція одразу після безпекової конференції у Мюнхені, яка ось ось очікується. Що Німеччині буде проходити, які ми сьогодні приділили великий пласт нашої розмови з Давидом Шарпом? Е, ну про це в мене вчора був ефір на хвилях радіо НВП. Ми власне говорили про те, що відкриття цих експортних центрів не зовсім поки що є. Виглядає як зрозуміла історія. Деякі виробники побоюються, скажімо так, щоб це не була історія виключно кулуарна для своїх. По якихось договорнячках, дозволити відкрити експорт. Що відкритішим він буде, що відкритішими і зрозумішими будуть його умови, то краще для української стійкості, оборонки, заведення коштів до України. Ну, це вже тема, скажімо так, зовсім іншої розмови. Давиде, я вам дякую за те, що ви долучилися до цього ефіру. Це був Давид Шарп. Ізраїльський військовий оглядач, з котрим ми проговорювали питання безпекові. Я на сам кінець цієї частини ефіру, друзі, хіба що ще хочу зробити такий акцент, про що повідомляє суспільне спорт у мене якась така. Персональна знаєте є тяга жага до того, аби про це говорити на початку своєї участі в ефірі ще півтори години тому. Я говорив, обурювався питанням того, що національний олімпійський комітет забороняє нашому скелетоністу, а лідеру нашої олімпійської збірної Владиславу Гарискевичу виходити з шоломом, так званої шоломом пам'яті, на якому зображені наші атлети, які загинули у ході російського російської агресії до України. Е, е, Натомість іншим деяким учасникам робляться винятки, але сьогодні чергове тренування в е, нашого скелетоніста на олімпійській трасі, і він знову, попри заборону, вже вийшов у шолому пам'яті на це тренування. Е, е, ризикований крок, так? тому що життя спортсмена, скажімо так, в такому олімпійському циклі воно коротке. Терес на чотири роки може себе продемонструвати свою, м -м, свої вміння. І тим не менше, Владислав на це йде, ризикуючи. Так може отримати якісь штрафи, заборони, бани. Е, навіть попри ці всі ризики, він все рівно на це йде. Такими людьми хочеться пишатися. І, такі, і про таке потрібно говорити. Дякую вам, що ви з нами. Далі новини, і ми завершимо. Я завершу свою участь в ефірі. Е Завершальною темою обговорення того, а що Європа у контексті розмов про безпеку там нових заяв Еммануеля Макрона, що Європа собі думає, тому дочекайтеся, залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.